Только встретились с Алисой. Алиса всю ночь гуляла сама по себе. Накопала кучу ям. Сейчас отдыхает. Рассказывает мне, где была. И что делала. Все в ямах. Вокруг вольера ямы. Везде ямы. На газоне ямы. Крысы закопаны, перепрятаны. Да нет. Настроение почесаться. И поскрипеть. Ну что, спать будешь? Спать. Все. Значит, сюжеты будем снимать вечером, да? Уходим.